Под звук гобоя и шум прибоя любили мы друг друга стоя. Ах, этот гобой! Три самые знаменитые соло гобоя в мировой музыке. Поехали! Третье место. Алессандро Марчелло. Адажио из концерта для гобоя. Второе место. Петр Ильич Чайковский. Соло из балета «Лебединое озеро». И, наконец, первое место. Николай Носков. Песня «На меньшее я не согласен». Не согласен? Тогда дизлайк и отпись.